Здравствуйте! С вами специалист по работе с семьей Погорелова Раиса Григорьевна. Сегодня я предложу вашим деткам от 3 до 5 лет чистоговорки на свистящие звуки. Если ваши детки уже познакомлены с животными, с дикими животными, то эти чистоговорки будут как раз кстати. Я предлагаю вот таком черно-белом варианте чистоговорочки. Вы находите картиночку, показываете на нее пальчиком либо указкой и проговариваете чистоговорку. Са-са-са, у норы сидит лиса. Со-со-со, покатилось колесо. Су-су-су, серый волк живет в лесу. Сы-сы-сы, прилетели 2 осы. Се-се-се, шел автобус по шоссе. Познакомив с чистоговорками ребенка, можно предложить ребенку раскрасить эти картинки. И вот так будут выглядеть раскрашенные картинки ребенка. Когда картинки будут раскрашены, ребенку будет еще более интересно работать с этим материалом. И вы опять с ребенком проговариваете, показывая ребенок пальчиком, либо вы начинаете, а ребенок заканчивает. Са-са-са, а ребенок заканчивает. У норы сидит лиса. Сы-сы-сы, прилетели 2 осы. Неважно, в каком порядке вы будете называть эти чистоговорки. Ребенку будет очень интересно, тем более сейчас, во время изоляции. Как раз будет использовано внимание, память, мышление и развитие мелкой моторики. Можно также с этими чистоговорочками использовать и сами предметы. Вот лиса. Вы начинаете чистоговорку проговаривать, а ребенок, глядя на лису, заканчивает. Са-са-са, у норы сидит лиса. Следующее. Со-со-со, покатилось колесо. Ребенок может и поиграть во время занятий. Су-су-су, серый волк живет в лесу. Сы-сы-сы, прилетели 2 осы. Се-се-се, шел автобус по шоссе. Это привлечет вашего ребенка еще больше. Я желаю вам успехов.